Предшкольный класс. Основы грамоты. Тема – общение без слов, язык жестов. Здравствуйте, ребята! Предлагаю занятие начать с того, что мы рассмотрим с вами картинки. Итак, поехали! Девочка показывает руками символ сердца. А эта школьница показывает большой палец вверх. Мальчик показывает жест. Смотрите, он сильный, говорит нам. А вот счастливая девочка привет всем передает. Мальчик-школьник поднял руку. Он готов отвечать. Девочка показывает, что устала растягиваться. А эта девочка всем говорит: тишина. А тут, по-моему, кто-то хочет спать. А у этой девочки, по-моему, какая-то идея. Смотрите, ребенок ничего не знает. А тут кто-то обиделся. Правда, ребята? Все эти картинки сопровождались движениями рук. Такие движения называются жесты. Жест дополняет речь человека, делая ее более выразительной. Сегодня мы с вами поговорим о жестах. Работаем в азбуке тетрадки на страничке 8-9. Давайте рассмотрим картинки. Ребята, как вы думаете, в каких случаях жесты помогают общению? Мальчик у доски решает пример, у него ничего не получается. Дети ему хотят подсказать, но учитель показывает жестом «Ш-ш-ш». Пусть мальчик думает сам. Папа показывает сыночку на пальцах, что ему 2 годика. Мальчик маленький, говорить ничего не умеет. Мама машет «до свидания» уезжающему сыночку. Он ничего услышать не может, потому что далеко от мамы, большое расстояние. Рыбак показывает размер выловленной им рыбы, чтобы это было удобнее представить. Рассмотрите, ребята, еще жесты других деток и подумайте, а что же они хотели этим сказать. А теперь повторите знакомую пальчиковую гимнастику и приступайте к работе. Обведите предметы по опорным точкам, закрасьте рисунок, не выходя за контур, и выполните штриховку. Подводим итог, ребята. Когда люди пользуются жестами? Во время речи, для ее выразительности или вместо нее. Я тоже знаю жест, который обозначает отлично. Большой палец вверх. Для оценки своей работы на занятии закрасьте кисть руки, показывающий жест, соответствующий цвет.